Повторяю, потому что я считаю, это сделали с украинской стороны для того, чтобы меня просто-напросто дискредитировать. И в глазах людей, тех, кто не моя публика, не моя аудитория, тех, кто еще не знаком с тем, что я делаю, чтобы они подумали, что я какой-то сепаратистской направленности. Или теперь я не должен вам говорить правду, чтобы меня Соловьев не использовал. Какой вы видите выход вообще из этой ситуации? Здравствуйте, уважаемые зрители. Записываю видео по неприятному поводу. Сбросили подписчики, я бы иначе, наверное, не узнал. Значит, кусочек моего стрима вырвали из контекста и поставили на передаче у Соловьева, у главного кремлевского пропагандиста. Для того, чтобы вы не искали, и на случай, если его еще раз как-то порежут для того, чтобы меня дискредитировать, я вам сейчас эту всю технологию расскажу. Давайте я вам включу, вы этот отрывок полностью дословно в оригинале посмотрите из первоисточника. Ну, надо отметить, что также очень тревожно становится украинцам, у которых все-таки еще что-то в голове осталось. Ну, послушайте украинского блогера Дениса Елисеевича. Погибает огромное количество людей. То, что мне рассказывают из-под Бахмута, это вообще в голове никак не укладывается. И вообще везде все, что происходит, что на самом деле творится в армии. Сейчас это вы не увидите, там в ТикТоке кто-то выставляет точечно. И люди это не сильно серьезно воспринимают. Войну нужно заканчивать. Если у нас нет сил, а их у нас нету, я в видео сказал, по моей информации, Зеленский объявил в Верховной Раде кулуарно, что если нам не дадут денег, то мы банкроты, и все, и по сути мы проиграли. Для чего сейчас вот это вот пыжиться и что-то пытаться показать то, чего нет, ценой жизни чужих людей? Вы видели эти фотографии, как это называется? Траншейная болезнь, или как это называется? Когда с ногами от влаги постоянно, и у пацанов, которые в окопах, там страшные вещи со стопами происходят. А вы видели фотографии жен, которые там на могилах валяются своих там мужей, погибших на войне? Но оно, когда ты сидишь в бункере, сильно не ощущается, видимо. К чему эти понты, к чему эти задачи, которые невыполнимы? Я не могу этого понять. И вас призываю, вы не верьте в это, не настраивайтесь. Игорь. Да. Ну, по поводу воровства на Украину, это извечная украинская. Я когда увидел, я, если честно, был в шоке. И знаете, что меня удивило? Они даже не вырезали 3 флага. Их даже не смутили эти 3 флага. Они меня пытались преподнести каким-то чуть ли не сепаратистом. Теперь давайте разберемся вообще, что я сказал на этом видео. На этом видео я возмущался этим желанием офиса президента, скажем так, или самого президента, я уже точно не знаю, кто там рулит, ставить вот эти завышенные задачи по войне, тем самым давая людям ложную надежду на те задачи, которые невыполнимы ценой жизней украинцев. Потому что весь ТикТок, если не верите мне, уже весь ТикТок забит сообщениями с фронта. И на неделе я вам расскажу о том, что делают родственники пацанов, которые в ЗСУ, и как к этим пацанам в ЗСУ относятся. Вот частично это я рассказал на одном из стримов, вот этот отрезок, который вы сейчас видели. За что мне там должно быть стыдно, я не понял, но заодно я хочу извиниться. Там единственное, что некрасиво звучало, что жены воинов, погибших в ВСУ, валялись на могилах. Наверное, валялись — это неправильное слово, которое некорректное, которое во время стрима на эмоциях быстро пришло в голову. Это некорректно, я приношу извинения. Но это удручающие кадры, когда жены или матери погибших солдат плачут на могилах. Это то, что меня поражает, почему меня вызывают это такие бурные эмоции, почему, собственно говоря, я вам правду эту на стримах и на своих видео и рассказываю. В этот раз это использовали против меня. Давайте рассмотрим варианты, как это видео оказалось в эфире у Соловьева. Варианта 2. Или русская пропаганда действительно так шарится по интернету и так все отлавливает и все так четко делает. Я очень сомневаюсь, что канал, которому год и там, 100 тысяч подписчиков, это же не миллионный канал, не полумиллионный, вот так это все прям быстро находит и так ловко использует. Я склоняюсь к варианту, и моя интуиция мне подсказывает, что это был слив с украинской стороны. Это был слив оппонентов моих из офиса президента, которые меня, собственно, можно сказать, из Украины и выгнали. Им не нравится правда, они узнали, что за мной никто не стоит. Они же все банально, примитивно думали, что я где-то финансируюсь, кто-то за мной стоит, работаю лично против Зеленского. На самом деле нет, я как гражданин Украины имею право высказать свою точку зрения. Не занимаюсь ни пропагандой, ни контрпропагандой, я просто на правах гражданина высказываю свое личное, частное мнение. И как мы видим, мое мнение поддерживается очень большим количеством людей. Ну, в моем понимании, конечно.
Сейчас я вам покажу аналитику со своего канала. Посмотрите, подавляющее большинство смотрит из Украины, а остальные страны это все равно украинцы, которые волею судьбы вот так вот оказались сейчас за границей. Вот эти несчастные 5% из России, это скорее всего они и наплыли, во-первых, после трафика на канал после этого видео у Соловьева, или украинцы, которые живут в России, или люди, которые имеют там родственников, или в конце концов просто русские, которые хотят разобраться, при этом не являются расистами в большинстве своем. Вот сейчас вы увидели все на своих экранах. Понимаете, видимо в офисе президента не учитывают, что я встретил войну в городе Киеве. Их, наверное, удивляет, что я не хвастаюсь никакими помощями, там, Буча, Ирпень, гуманитарку, которую я туда передавал. Наверное, то, сколько я задонатил в ЗСУ, и некоторые комментаторы, которые отреагировали на это видео Соловьева, они, наверное, за всю жизнь столько не заработали денег, сколько я задонатил на ЗСУ. Парни из ЗСУ мне предлагали грамоту дать, от которой я отказался. Потому что я это не для понтов и не для того, чтобы вам потом показать и кичиться этим делал. Я это все делал от души. Но это не должно волновать Соловьева, потому что это конченый человек, позор всего еврейского народа, и плохо он будет умирать, это однозначно. Мерзость. Ненавижу. Единственное его условное достижение в жизни, что он просто пропагандист похлеще Геббельса, потому что он придумывает еще все большую чушь, все перекручивает, чем это делал Геббельс, как мы видим. Вот такая слава о нем исторически и будет. Просто подонок высшей меры. У меня вопрос вообще к всем тем людям, которых это видео Соловьева, мое, которое они взяли и возмутило. Во-первых, мне мерзко, что меня комментировал, стоял там этот Марков, да, его фамилия, из Одессы. Я его еще, наверное, с юности помню. Это мразь, которая всегда заниматься пыталась сепаратизмом в Одессе. Куда смотрели все эти годы наши спецслужбы? Вот в каком он году? В 14-м уехал с концами в Россию. Этот человек постоянно подрывал Одессу и там все время делал русский мир, пытался раскачать обстановку. Сколько я эту рожу наглую помню. А виноват теперь я, получается. Скажите, а я могу как-то контролировать, кто где еще меня вставит и поставит? Посмотрите скриншот, я вам показываю, который они растиражировали по русским сайтам. Давайте я вам зачитаю. Украинский блогер точно назвал виновником гибели Украины. Это США и Европа, которые 30 лет давали несбыточные обещания прикрыть, если они станут острием копья против России. Кто, где и когда такое говорил? Вы хоть раз от меня такое слышали? Я все время только говорил спасибо западным партнерам за помощь и сам живу в Америке вынужденно и прошу политическое убежище. Именно вот от таких случаев. Повторяю, потому что я считаю, это сделали с украинской стороны для того, чтобы меня просто-напросто дискредитировать. И в глазах людей, тех, кто не моя публика, не моя аудитория, тех, кто еще не знаком с тем, что я делаю, чтобы они подумали, что я какой-то сепаратистской направленности. Правда, я не понимаю смысл это делать из Америки. И я хочу сказать спасибо. Все-таки вся моя аудитория, они в шоке с этого, те, кто уже это видели. Я благодарен людям. Вы прекрасно слышите все, что я говорил. Ни одно видео с канала не удалялось, не будет удаляться. Все стримы сохраняются. Все то, что я сказал, я сказал. Я всегда буду сражаться с подонками, чиновниками, с украинской стороны, которые разрушают нашу страну даже во время войны. И я об этом на этой неделе больше расскажу. Для кого война, для кого мать родная. И для них нет никаких стоп, тормозов. И, к сожалению, такие люди есть и в лавах ЗСУ. Меня пугают некоторые видео еще из ЗСУ. Пугают, я имею в виду, как гражданина. Вот там Олег Барна погиб, это с Петра Порошенко, который делал там захват Яценюку, помните, в Верховной Раде. Уже разгоняется видео какой-то антисемитской направленности, что это какой-то заговор, что Барну специально убили. Вот это вот плохое явление, это может сыграть очень большой минус, и страшные вещи такие люди могут натворить в Украине после войны. Но слава богу, есть много пацанов ЗСУ, которые тоже не терпят беспредел и прямо высказываются за все то, что там происходит. Вот таким людям, собственно, я и помогаю. Почему украинскую власть так не интересует, что Бойко, подонок из АПЗЖ, там, первые 3 дня с начала полномасштабного вторжения России в Украину раздавал интервью Соловьеву. Вот если бы я вышел в эфир к Соловьеву или к Скобеевой и так вот сидел, вещал им под их там как бы просьбу, это совершенно другой вопрос. Мое видео взяли и использовали без моего согласия. Просто законченные твари и подонки. Это я сейчас про Соловьева и про всю эту русскую пропаганду говорю. Я не могу это контролировать. А Бойко вещал, и при этом Шмыгаль отказался лишать Бойко звания Героя Украины, мандата народного депутата. Бойко – народный депутат, Бойко – Герой Украины. Герой Украины, который с Медведчуком и Рабиновичем ездили в Кремль, получали указания по разрушению нашей страны. И войну эту, собственно говоря, привели. Он Зеленского, Ермака вполне устраивает, Шмыгаля все вполне устраивает, нормальный гражданин. А меня слили русской пропаганде. Вот такой мы итог имеем реально на данный момент.
Баканов, друг детства Зеленского. Где? Все засекречено. А я вам говорил, по моей информации, ходит каждый день качается. Тренажерный зал комплекса «Динамо Киев». Нормально, тоже не предатель Родины, ничего. А меня показывают у Соловьева. Ну, единственное, что должен заметить, кстати, Гордон Скобеевой давал после 2014 года, она его включала в эфиры. Они сейчас там Гордона используют. Вот сейчас в последнее время они там Арестовича тоже, так как и меня, стали вставлять без как бы нашего ведома. Почему? Потому что Арестович сейчас, когда уже не работает на офис президента официально, хотя бы начал какую-то правду говорить. Ну, полностью на 180 разворот отличия в его словах сейчас и тех, когда он работал советником Ермака, ну, советником офиса президента. Конечно, использовали, видимо, еще будут использовать. Я на это никак не могу повлиять. Но я работаю на украинский народ и на Украину. И повторяю, все, кто меня слушает хотя бы месяц и дольше, или хотя бы кто просто потрудился вообще зайти на мой канал, оказывается, мозг так у большинства не работает, вот этих, кто мне гадости начали на этот счет писать. Да вы зайдите, посмотрите, что я предлагаю, что я делаю. Еще по факту сказанного мной в том видео. Да, я считаю, что если нечем у нас сражаться, я еще раз говорю, 100-й раз повторяю, я бы и рад, если бы были силы до Москвы дойти и Россию освободить от режима Путина. Я бы был только этому рад. Но я живу в Америке, я вижу, что пишет местная пресса и говорят инсайдеры местные. И прекрасно понимаю, что сил выполнить все те задекларированные Даниловым, Зеленским, Ермаком, Подоляком, который, кстати, я уверен, что против меня это все и развернул. Ну, это догадки, конечно, это я не утверждаю. Вот эти люди декларируют то, что невыполнимо, исходя из всех данных, исходя из всей информации. И я вам просто об этом рассказал. Потому что моя логика заточена, и мои ценности – это жизнь человека превыше всего. И моя аудитория это прекрасно знает. И я там сказал, что это страшно, то, что проходят солдаты, и страшно, что такое количество людей может погибнуть, и цели не будут достигнуты. И нельзя воевать сейчас живой силой, как это делали Сталин и Жуков, которые уничтожали белорусов, украинцев, да и русских. Мы же не можем жить по принципу «бабы еще нарожают». Просто давайте ставить реально задачи и давайте делать классную страну хотя бы из тех территорий, которые под нашим контролем. И подчеркиваю, никогда я не призывал сдавать никакие территории. Я говорил, что то, что сейчас нами не контролируется, возможно, и будет точкой в этой войне, и, возможно, на это стоит пойти. И я считаю, это было бы правильно при условии, если нечем воевать. Вот, собственно, что там имелось в виду. Но я сейчас, видите, первый раз столкнулся, что такое русская пропаганда. Но самое страшное, что не надо русские, чтобы нас рассорить, погубить. Как показывает практика, украинцы украинцев сами загрызут. И никто не хочет напрягаться и думать. Еще хочу сказать Соловьеву, не показывай меня больше на своих каналах. Ты мразь, я тебя презираю, ты просто конченый подонок. Ты работаешь на античеловеческие вещи. Ты совершаешь преступления против человечности своими эфирами. И я не хочу в этом участвовать. Мерзость. Ненавижу. И я поговорю и проконсультируюсь с юристами, что я могу, как я могу воздействовать на это, что без моего ведома они ставят мои передачи. Вернее, отрывки из моих передач, выдернутые из контекста для того, чтобы меня выставить в не лучшем свете. Я не знаю, еще раз говорю, это их инициатива, и реально они это видео так вот нашли. Или это слили с украинской стороны. Я склоняюсь к второму варианту. И если я прав, я хочу передать привет пламенный тем, кто это делает. Вы тоже, подонки, недалеко ушли от Соловьева. Потому что я никогда не трогаю никого лично и никого персонально. Я трогаю чиновников и всех тех, кто горя в Украину принесли. А вы во время войны занимаетесь личной выгодой. Это у кого-то финансовая выгода, у кого-то это пиар-выгода, кто-то использует эту ситуацию для будущей политической карьеры. Какая разница в каком проявлении? Вы используете это все в личных целях. А я оказался вдали от Родины из-за этого. И я хочу обратиться к украинским спецслужбам. Вы тоже, пожалуйста, посмотрите, что происходит и что делается. И перестаньте ерундой заниматься. Если хотя бы кто-то еще там из вас работает на Украину. Потому что, судя по всему, Ермак поставил главу СБУ. Вот сейчас они арестовали, я на днях выпущу это видео, человека, который публично высказывался, что Ермак, возможно, агент России. Вы хоть раз Ермака видели у Соловьева? Я не видел. Может, есть? Сбросьте, пожалуйста. Или про Баканова вы, может, что-то видели у Соловьева? Я тоже не видел. А про Гетманцева вы у Соловьева видели? А видели Бигуса? Канал, последний эфир, последний выпуск сделали про Гетманцева. Чем человек всю жизнь занимался. А кто эту тему первый поднял? Я. Так я из этого сепаратист, что я показал вам, какие подонки нами управляют. И кто бывший шеф этого Гетманцева? Сивкович, настоящий, вот уже ФСБшник, доказано. Так это я в этом виноват? Что я это рассказал? Или теперь я не должен вам говорить правду, чтобы меня Соловьев не использовал? Какой вы видите выход вообще из этой ситуации? Это я обращаюсь к тем,
кто так возмущается, что я попал в эту передачу. Я не давал никому никакое согласие, со мной никто не связывался. И лучше не связывайтесь. Вот так вот. Я не хочу, чтобы это видео как оправдание какое-то рассматривали и видели в этом оправдание. Ну, честно, на физиологическом уровне неприятно себя было там видеть. Потому что там все, кто находились в студии, из тех, кого я знаю, там вот точно Маркова я знаю, Соловьева, это такие мрази, сволочи. В этой студии выступают реальные предатели Родины. Там же Киева бывал, там вот этот вот такой седой Алиник, который вообще даже на русском языке толком разговаривать не может, с явным украинским акцентом разговаривает, с Черкас он или откуда, из банды Януковича. Тоже конкретный предатель Родины. Просто я же повторяюсь, физиологически неприятно оказаться в том эфире и в той компании. У меня прям осадок от этого. Ко всем здравомыслящим еще раз обращаюсь. Вы изучите мою деятельность. Изучите хотя бы канал и не делайте выводы, потому что не забывайте, что сейчас вот эти вот искусственный интеллект, чат GPT, все это работает, все это будет развиваться. И сейчас даже фейк любой склепать будет не проблема. Вот сейчас я прочитал, что аудиотреки искусственный интеллект делает. Уже артисты не знают, как за авторские права сражаться и бороться. Нас ждет такая эпоха не очень в этом смысле веселая. И когда вы так бурно на это реагируете, вы ставите себя просто человеком, который вообще не видит, что вокруг него происходит. Будьте чуть-чуть умнее. І головне, призиваю кожного українця, ми друг другу не враги. І не важно, хто на якій мові розмовляє, чи хто де народився, а важно другое, що в голові. Наші задачі і цели. Умные посмотрели мой пакет реформ для Украины и задают свои вопросы, видят, что я болею за Украину. Значит, зачем мне все это было? Я бы уехал в Америку и забыл бы про Украину, если бы оно мне не надо было. Вот такие вот дела. Спасибо, кто досмотрел мое видео до конца. На этой неделе будет много интересного. Подписывайтесь на канал. Пока. Все подсокают языками, а потом свыкнутся. А лет через 30 их дети, когда прочитают об этой истории в учебниках новых демократов, скажут, что же ты папа и что же ты мама. И будет безумно стыдно, но будет поздно.